Всем привет! Вы на канале iModelist и с вами я, Виталий Новиков. Я продолжаю серию роликов, посвященную выходу новинки от фирмы Звезда – пассажирский самолет Як-40 в 144 масштабе. Як-40 от Звезды не первая модель этого легендарного самолета. Существуют еще наборы от чешской фирмы AZ Models и фирмы Восточный Экспресс. Причем у последнего аж в двух модификациях. Так давайте откроем все коробки и сравним данные модели. Начну с чешского производителя AZ Model. Дата выхода 2011 год. Стоимость модели 1658 рублей. На обратной стороне коробки схема окраски и нанесения декалей. Внутри литники с деталями, а вернее один литник, декаль и инструкция для сборки. Деталей явно немного, все поместились на один литник. Литник с прозрачными деталями отсутствует, иллюминаторы и остекление кабины пилотов даны в декалях. Плюсы это набору явно не прибавляет. Фюзеляж выполнен двумя половинами, честно говоря, просто болванка, но какая-то расшивка присутствует. Иллюминаторы отсутствуют, остекление кабины пилотов тоже. Киль отлит отдельными деталями. Крыло. Нижняя плоскость отлита целиком, верхняя разделена на левую и правую плоскости. Колесо не детализировано вообще никак, но диск глазу виден. И колесо отлито целиком. Хоть что-то здесь хорошо. И облоя полно. Вентиляторы двух двигателей, хоть и маленькие по размеру, но все равно видно, что все не очень хорошо совсем. Двигатели располовинены и отлиты вместе с пилоном. Декаль на 3 варианта окраски. Воздушные силы Чехии. Воздушные силы Польши. И Анголы. Есть техничка в усеченном варианте, видимо. Декаль на остекление кабины пилотов. Бортовой номер имеется. Но вообще невеликая декаль, на мой взгляд. Инструкция тоже не грандиозная, черно-белая. Описание прототипа имеется, содержимое набора и сборка. С таким количеством деталей можно и без инструкции обойтись вовсе. Схема окраски модели и нанесения декалей расположена на обратной стороне коробки. Ну, собственно говоря, здесь все нормально. Борты даны со всех ракурсов, хотя верхняя и нижняя части в микроскопическом размере. Набор номер 2. Як-40. Ранняя версия от фирмы Восточный Экспресс. Год выпуска 2013. Стоимость набора 1440 рублей. Внутри коробки находится пакетик из-под пирожков, но с литниками, декаль, инструкция и схема окраски модели и нанесения декалей. Деталей здесь побольше, чем у чешского производителя. Первый литник перед вами – это фюзеляж самолета. Самое интересное в нем решение вы, наверное, заметили. Фюзеляж прозрачный. Ну, почему бы и нет, собственно. Киль отсутствует. Он отдельной деталью идет. Более-менее выделены иллюминаторы. Но больше менее, чем более. Есть отверстия под пилоны двигателей. Остекление кабины пилотов, скажу одно, шва, который образуется обычно при установке, вот здесь не будет, только продольный. Как его обрабатывать на практике, я не знаю. Следующий литник, да-да, он здесь есть.
Следующий литник с крылом и килем. Детали киля, который отлит вместе с воздухозаборником второго двигателя и рулем направления. Не выделен обтекатель, который серебрянкой красится, нужно на глаз это делать. Крыло состоит из 3 частей, расшивка присутствует и она достойная. Литник следующий, с двигателем, стабилизатором. Стабилизатор вроде и неплохой, а отлит вместе с рулем высоты. Двигатель располовинен, и пилон отлит отдельной деталью. Следующий литник со стойками шасси, колесами, реверсами, створками, деталями двигателя. Колесо выполнено целиком и выполнено на уровень выше, чем у модели AZ Model. Переднее колесо отлито отдельно от стойки. Это я забегаю вперед, сравнивая со следующим производителем. Думаю, что это детали ниш основных шасси. Литник с прозрачными деталями. Данная деталь меня ввела в ступор. Остекление кабины пилотов, хотя на фюзеляже места под него нет, нужно выпиливать. Ну не знаю, как-то сложно это. Декаль на 2 варианта окраски. Оба Аэрофлот. Оба Аэрофлот ранний, советский. Данные ливреи мне очень нравятся, однозначно плюс за декаль. 3 декали на остекление кабины, один из них затонированный наглухо причем. Техническая информация присутствует. Вместо надписи Як-40 есть надпись К-40 и отдельно буква Я. Вот так-то. Декаль разработана и отпечатана фирмой Бегемот, а это уже бренд. Инструкция черно-белая, описание прототипа имеется и содержимое набора. Дальше шаги сборки. Шаги сборки поместились на одну страницу. Схема окраски модели и нанесения декалей цветная. Ракурсы самолета очень усеченные, но надеюсь, что все будет симметрично. Дальше у нас также Восточный экспресс, но поздняя версия Як-40. Год выпуска такой же 2013, цена набора 1488 рублей. Содержимое набора идентичное. Литники с деталями, декаль, инструкция и схема окраски модели. Короче, парни, крутил я, вертел 2 модели эти, раннюю и позднюю версию, нашел отличия, их и покажу, остальное одинаково. На фюзеляже появилась прорезь под реверс. Вот эти 2 детали клеите на хвост, грубо говоря, и у вас уже поздняя версия. И на этом все. Декаль другая, естественно, тоже бегемотовская, 3 варианта окраски. Классический советский и российский Аэрофлот и авиакомпания «Россия». 2 варианта декалей на остекление. Кстати, у звезды тоже Аэрофлот и Россия, хотя борта разные. Инструкция аналогичная. За исключением реверсов. И схема окраски модели. Ну, борта даны интересные. Аэрофлот с советским флагом на киле и с российским. И авиакомпания «Россия» с гербом России на киле. А у звезды на этом месте находится российский флаг, но борт другой. Следующий наш герой. Самая новая модель. Вообще это новинка. Только-только появился набор. Но в итоге дата выхода набора 2023 год. Цена набора 1490 рублей. Внутри коробки.
декаль, подставка под модель, литники с деталями, схема окраски и инструкция. На данную модель я делал ранее большой обзор. Ссылку оставлю в комментариях к видео и в описании. Сейчас здесь расскажу усеченно о самом интересном. Первый литник с фюзеляжем и двигателями. На фюзеляже прекрасно показана расшивка. Киль отлит вместе с фюзеляжем. Руль направления отдельной деталью предлагается. Есть места под прозрачные детали иллюминаторов и остекление кабины пилотов. Реверсы имеются. Следующий литник с крылом, стойками шасси, колесами, стабилизатором, интерьером кабины пилотов, деталями двигателя, рулем направления. Крыло отлито двумя деталями, нижней и верхней плоскостями. Передняя стойка шасси вместе с колесом. Колеса основных уже отдельно от стоек. Колеса данные лучше и намного лучше, чем у предыдущих производителей, но все равно мало или плохо детализированы. Нет протекторов, нет имитации нагрузки, хотя такие вещи можно найти только в смоле. Литник с прозрачными деталями, остекление кабины пилотов и лента, вернее ленты иллюминаторов. Есть подставка под модель, какая-никакая, но есть. Декаль на два варианта окраски. Первый вариант классическая ливрея советского аэрофлота. И второй вариант авиакомпания «Россия». Декали с технической информацией также имеются. Инструкция черно-белая с описанием прототипа, шаги сборки, и содержимое набора. Схема окраски и нанесения декалей цветная. Первый вариант Аэрофлот. Самолет показан с 4, то есть со всех ракурсов. И авиакомпания «Россия». По данным наборам все, но позвольте еще немного времени вашего занять и показать вживую некоторые приблуды для Як-40. Смоляные колеса фирмы ЭВМ. Колеса имеют прекрасно проработанные борта, отличный протектор, и есть имитация нагрузки. Переднее колесо отлито отдельно от стойки. А стойка в этом наборе тоже имеется. Декаль фирмы SG Modeling, отпечатана фирмой Бегемот. Это шелкография. Два варианта вы можете собрать с помощью одного листа данного. Первый вариант — это компания UTR, а второй вариант — самолет компании Lukoil. Все, что надо, здесь есть, а все, что нет, можно взять из стандартного набора от звезды. Есть и инструкция к нанесению данных декалей. И код на фотографии прототипов, что очень и очень удобно.
И появилось фотоотравление фирмы Микродизайн. Хотя оно и было, оказывается. Данное фотоотравление подходит и для моделей от Восточного Экспресса. Что я тут могу определить? Вентилятор двигателей, полезная и нужная вещь, выхлопы. Трап вот вижу. Задняя часть фюзеляжа, над трапом которая. И много-много чего еще тоже тут есть. И не кислая такая по объему инструкция для сборки фотоотравления. Колеса вот родные можно протюнинговать. Если трап не хочется паять травленый, можно купить и печатный. Он маленький, но удаленький. И под конец немножко спойлера. Мой Як-40 уже почти готов. Скоро закончу и сделаю видео по нему. А ваш готов? Кстати, косячок сделал мощный, и исправить его уже невозможно. Какой, определите? А так модель класс. Удовольствие одно. Чистейшая из коробка. Если честно, то у меня еще 3 лежат, и все будут собирать и с трапом, и с частичным фотоотравлением. Но это уже потом. А пока я с вами попрощаюсь. До скорой встречи. Ваш Я Моделист и я, Виталий Новиков.